Ну вот, наступил день, когда мы выезжаем на торжество. Холодно, погода холодная. Я сейчас надо будет ее... Я не знаю, потому что мне так жарко, то мне не понимаю. Вон еще чаны сошли сейчас. Давайте же всех соберем. Ольга, это, конечно, Вот вам показываю пейзаж, картиночку. Прибыли мы на праздничку. Это наши все. Ходим мы с вами по территории церкви. Покажу вам. Колокола отзвенели, кончилась служба. Сейчас будут выходить прихожане, а мы будем заходить. Вот такая церковь всех святых. Православная церковь. Сегодня у нас Фоминов день. Очень кстати. Очень кстати. Антипасха, как говорят, да? Вот такая украшенная территория. Территория церкви. Ветер холодный. Очень ветер холодный. Мы одеты, конечно, по-весеннему, но ну что поделать? Что поделать? Солнце светит, немножко греет, но ветер сбивает все. Вот такое величие церкви вам показываю. Так. Покажу вам немножечко себя. Я не знаю, я себя сама не вижу. Не вижу, потому что я в очках. Вот там сзади меня где-то наши стоят. Ну и скоро наш заход. Сегодня у нас венчание. Мой сын венчается. 25 лет. Серебряная свадьба моего сына. Решили обвенчаться. Ну все, дорогие мои, нас зовут. Я поняла, все поняла. Гости, подходите, общий снимок. Проходите. Все гости со свадьбы, проходите. Место красивое такое для деток. Гена, иди сюда. Дети наши уже вот все уже определяются. Вот такая территория. Территория очень большая. Территория очень большая. Мы еще только подъехали. Ждем молодых. Молодые наши уехали на фотосессию. Так. Вот. О, видите, как интересно. Деткам вообще развлечение. Сеня, молодец. Ты тут все препятствия преодолеешь. Да, видите, вот. Детям очень хорошо. Детям очень хорошо на природе. Здесь вообще очень солнечно. Конечно, мы здесь не одни. Мы здесь не одни. Вот качели, видите? Такое вот красивое здание. Мы пока присматриваемся ко всему. Ресторанчик «Березовый рай». Тут и отель сразу, и все у нас. Вот фонтан даже есть маленький. Так, приехали наши молодожены. Вовремя мы. Васильки, ромашки. Качельки с васильками, с ромашками. Видите, как красиво. Каждому по качельке.
Красиво фонтанчик. здесь, да? Красиво, да, мне тоже Есть нравится. тут сфотографировать. Воздух хороший. Воздух хороший очень. Для нас само то. Для простых деревенских. Вон какие. Видите, фонтанчики у нас здесь. Там тоже играют люди свадьбу. В общем, весна, да, весна. Пробиваются хосты. Оля. Олю не познала. Ну, еще одна невеста приехала. Еще одна невеста. Говорю, это Оля. Богатая будет. Да, они и так уже богаты. Куда дальше? Куда дальше? Все богаты будут. Да, еще богаче. Денег много не бывает. Точно. Они же способны растрачиваться. Да, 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 да. Так что Деньги не задерживаются надолго. Все. Ну что? Оля, а я говорю, вот еще одна невеста появилась. Не ждала тебя, богатая будешь. Богатая вот. Так, ой, нас уже ждут, и тамада нас ждет. Слушайте, надо убрать телефончик. Желаю вам здоровья, счастья и любви. Что, ой, очень. Здоровья, счастья и любви. Ой, дальше забыли. И всего самого-самого доброго. Дожить до свадьбы золотой. Потому что у них сегодня серебряная свадьба. Присоединяюсь к жене. Желаем паре молодой, молодой свадьбы, молодой. Какой мы брак у нас? Давайте поплатили тетя невесты Казимировна и зятя с подтетей Валентин Иванович, он же крестный папа. Семейного благополучия. Спасибо. Самое главное здоровье, здоровье, здоровье. Долгие жизни. Много этого. Вы знаете, Ольга и Виталик очень рады, что их будет поздравлять сестра двоюродной невесты Екатерина Валентиновна с любимым супругом Александром. Благополучие, отдавая тепло своих сердец родным и близким, детям, родителям и друзьям. Открывай подарок и вручаем вам медали. Вот поплатили за эти государственные медали. Государственные медали министра любовной промышленности. Давайте, друзья, поаплодируем нашим молодоженам за шикарные, достойные награды. Ну еще Сергей, они же почетные свидетели. А также приглашаются доченька Лера и доченька София. Примите поздравления в этот прекрасный трогательный день. От всей души поздравляем вас с венчанием. Пусть брак был одобренным Писанием, будет крепким, долговечным и счастливым. Желаем вам никогда не терять веру друг в друга и беречь свою любовь. Пусть Господь вам в этом помогает, конечно же. Пусть ваша жизнь блистает только добрые дни и дни. С венчанием. Мне выпала, так скажем, честь сказать добрые слова, поздравления. Знаете, в такие моменты всегда достаточно волнительно и трудно что-то говорить. Я тут на позиции +1, поэтому я, скажем так, скажу от слов вашего сына и вашей дочери, которой сейчас, к сожалению, с нами нет. Но вы прекрасные родители. Да, мы сегодня собрались в честь вашей свадьбы, 25-летия, но не стоит забывать, что вы являетесь прекрасными родителями, воспитали таких прекрасных двух дочерей и парня, пока еще можно назвать парнем.
Они на вас смотрят, с вами любуются, берут с вас пример, вы остаетесь для них поддержкой, они вас очень сильно любят. Я не раз слышал это от Насти. Они вами восхищаются и всегда ставят вас в пример и всегда ждут от вас поддержки. Всегда готовы с вами всем поделиться и всегда радостны, когда вы с ними звоните, разговариваете и прочее. Поэтому счастья вам, проживите еще столько же и даже больше лет вместе, и пускай вы и дальше остаетесь прекрасным примером для своих детей. Виталий Колин, поздравляю вас с этим днем, с днем венчания. Прекрасный день. Желаю вам добра, счастья, благополучия вашему дому, мира, всех благ. И надеюсь, на золотой свадьбе самое мы все соберемся через 25 лет. Поздравляю вас. Всего хорошего. Все будет хорошо, куда ты не шел, ты пустой, но ты самим собой, и все будет хорошо. Вы знаете, молодые приглашают. Я скажу просто. Счастья, радости в одном. Желаю вам счастья, долгих лет жизни, чтобы у вас было все, что вы пожелаете. Всего самого-самого. На улице не убегала. Если станет мне тоскливо, буду петь ради Лоцкие девушки, давайте поддержим Ольгу! Там скорость, говорит. Папа, я боюсь спросить у вас, ну как взрослый мужчина, вам еще 25. Скажите, что вам нравится в этом заведении? Конечно, попариться и расслабиться. Хорошо. Скажите, ребята, а какие вещи надо брать в это заведение? Вещи. Вот, папа, скажите нам, какие вещи надо брать в это заведение? Рукавицы. А рукавицы? Отлично. А вы что взяли в это заведение? Подумайте сейчас, Сергей, представьте, что если пошли бы в это заведение, что вы взяли с собой? Наверное, Денег надо брать, правильно? А вы бы что взяли? рюкзак. Рюкзак, а вы бы что взяли? Контроллер. Нормально. Ну, ребята, скажите вот такой еще маленький вопрос. А вот сегодня присутствующих на этой серебряной свадьбе, кого вы бы пригласили? Кого? Огласите список. Кого взяли бы в это заведение? Да. А, свидетеля взяли. А вы кого взяли? Не знаю. Понятно. А вы кого? Кирину надо брать. А вы, папа, кого взяли? Жена с Якиным. Кого взяли? Жену. Ну, и последний. Короче, всех втроем. Когда вы по-настоящему идете в это заведение? Прямо сейчас, после свадьбы, на утро, во вторник, в среду. Когда идете в это заведение?
Через 3 недели, Сергей, вы? Никогда. Никогда. Когда вы? Каждый день будет. А вы когда, папа? Суббота. Ну что, ребята, снимайте, смотрите, а жены вам аплодируют. И для мужчин подарки в студию. Нет, не пойдем танцевать. Ой, ой, я замучилась. Поплясала, но надо, может, и медленно потанцевать. Пойдешь? Пойдешь? Так, возьмите первый раз в жизни, это радио 70, пишите кнопочку и спойте для молодых, может вам денег дадут. Спойте. Раз, два, три. Девушка, помните, человек на табачной фабрике пели, где раньше пьяный угол был, помните? Спойте нам. Раз, два, три. Желаю, чтобы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на стали, чтобы достали шире, чтобы горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали. Ну что, молодцы, становимся все вместе, прорепетируя. Сейчас будем вживую петь и играть. Дорогие друзья, уважаемые серебряные молодожены, для вас выступит образцовый коллектив, который называется по-честному, на государственном уровне, от субботы до субботы. Все, приготовились? Раз, два, три, поехали! Стоп, Гена, вас только одного слышно и Сергей. А где скрипка? Пойте, ребята. Друзья, со второй попытки для вас выступит коллектив от рассвета до заката. Приготовились? Раз, два, три. Стоп. Что вы поете на индийском? А Бухова, что ли, открыли? В Турцию или... Правильно говорят, не хватает дирижера. Тетю! Давайте на всякий случай поклонимся тете, чтобы спокойно уехать со свадьбы. Вот. Тетя, поднимите ваши ручки и прошаркируйте, продержите. Да. Сергей, мы вас берем. Приготовились. Раз, два. А где ваши палочки? Для тети палочки в студию. Thank you.
крестного папы. Какого числа вам крестный скажет? И приглашаем всех за стол. И нравится колдовать стол, не нравится. Тут не катаюсь я стол и стол, где отчуваю я сердце бьется. Не продается колдовать стол, колдовать стол, не нравится. Тут не катаюсь я стол и стол, где отчуваю я сердце бьется. Давайте цветочки, я люблю цветочки. Так, дорогие мои, вышли подышать свежим воздухом, натанцевались. Очень весело, тамада веселый, танцы до упаду. До упаду. Попробую Ой, давайте я так вам стану на солнышко. Вот там сзади меня лес, очень красивая природа, столько много зелени, дорогие мои. Натанцевалась, пришла отдохнуть и надо губки подкрасить. Так, муж машину перегоняет. Пусть перегонит. Вот он, видите, там перегоняет машину. Музыка хорошая. Музыканты хорошие, поют очень красиво. Не халтурят, сразу говорю. Молодцы. Песни от души, танцы от души, музыка от души и конкурсы от души. Да, фотограф хороший, видеосъемка. Так что мои детки устроили грандиозный праздник. Ну, 25 лет совместной жизни. Они решили обвенчаться все-таки. Вот они венчанные. Не знаю. Скоро у нас на носу 50 с мужем. Будем ли мы торжественно отмечать, я не знаю. Но на данном этапе, ну, как вам сказать, лучше не планировать ничего, чтобы не рассмешить Бога, да? Вот так. Немножко потрепалась. Ну, ничего, ничего. Все естественно. Дорогие мои, все естественно. Сейчас мы немножечко наведем марафет и пойдем дальше танцевать. Я вам снимаю совсем чуть-чуть, много не снимаю, потому что, ну, как вам сказать, во-первых, нету времени, а во-вторых, когда я беру камеру, уже конкурсы почти кончаются. Ну вот вкратце я вам кое-что так заложу, потому что конкурсов очень много, это надо полностью вести съемку, а я вам только пару таких веселых моментов засняла. Нет, насколько они веселые, судить вам, но нам было интересно. Нам было интересно. Так что смотрите мое видео и радуйтесь вместе со мной. Венчание, да, венчание – это праздник огромный. Нам с мужем пришлось держать иконы. Это очень хорошо. Это очень хорошо мы отстояли. Целое венчание, несмотря на то, что мне очень болит нога, я держусь, я даже танцую. Дорогие мои, я зажигаю. Я вам скажу просто, я даже не танцую, а я зажигаю. Настолько все весело. Ну ладно, пока-пока, пойду марафет наводить. Смотрим, какой лес красивый. Воздух здесь вообще замечательный воздух. У нас еще целая ночь впереди, хотя уже глубокий вечер. Мы остаемся здесь в отелях на ночевочку до завтра утра. Вот. А завтра утром у нас будет такой заключительный этап нашего вечера. Детям очень весело развлечений здесь для детей. Очень и очень много. Так, вот кто-то уже плачет. Кто-то уже плачет. Уже кого-то обидели. Да? Ну, так бывает. Нормалёк? Ну. Так. У тебя селфи на качельке.
мотор. Не сожгите ни дождь, ни снег, рыцкий поворот, и кажется то, чтобы не пришлось любимой вам. Вичи за баранку, держи шагом. Пусть проводные руки наш сон бензин, пусть посеребрила инским семена. Радостный где все с маленькой дочкой, выйдет перекрестку и бог тишина. Не сожди тебе, ни дождь, ни снег, как средский пол. Итак, следующий друг Коля. Он выбрал крутой мачо. А вот красивый, сексуальный, просто супер. Девушки, вас не слышно? И Зуля. Николя. Могу оттуда. Лайлас. Рокер и мастер энергичного танца. И танцевал он везде, даже стоя на одной ноге. Девушки аплодируют стоя. А на второй ноге он легко танцевал лезгинку. Да так это было весело, что Петя скачущий на коне также пристроился сзади Коли. Если ты пришел не сидеть, остальные уже ходить. Пусть мою веселье Наши друзья присели, ну а третьего звали очень по-особенному. Моя Ванечка поймет. Любишь меня или нет? Он был самый правильный, потому что ничего не делал, ну почти ничего. В общем, спал у мамы суток. Он мог спать стоя, сидя, и даже когда его друзья вместе, Петя и Коля, танцевали лезгинку. И проснулся Ваня от такого шума, от такой музыки спать не даю. И подумал, сказал друзьям, и отправились друзья искать себе невест. Надоело, ищу, надоело, никому ни до кого нету дела. Сам себе носки стирать устал, это быт меня задолбал. Одинокий мужчина в соку, не пьет и не курит, и спит на боку. Познакомился с девушкой 20 лет, и какой мужчина. Петя нашел себе, конечно же, девушку красивую. И была она родом из Америки. А как любила танцевать и вилять бедрами. И ночью самая танцуй, не плачь, а у меня красиво. Конечно же, не удержался и предложил ей свою левую руку, потом правую руку, потом поцеловал
ее еще крепче. Она ему дословный перевод. Обомлел Петя от таких слов, сел верхом на коня, посадил спереди свою возлюбленную и отправился в Америку. Давайте поддержим лыжников Рауча. Лана балерина и танцевала танец маленьких лебедей. Давайте поддержим Молочкову в молодости. Взлетаем, взлетаем. Хватай. А теперь тройной тулуп. Тройной кульбит. Браво! Обнял Коля свою девушку, свою ненаглядную балерину, и предложил ей станцевать по-своему, по-рокерски. Давайте поддержим рокера. Оу! Let's go! Рокер! Рокер! Сзади, конечно, и отправились они навстречу ветру. Давайте поплатим. И подарки в студию для ребят. Молодцы. Подарочки в студию. Перед вами выступали артисты драмтеатра города Гродно. Что сила, синие морозы, лед и горы. Люди несколько и оставляю вас умирать наперед. Кому нам нет слов. I
роскошный, элегантский, шикарный, свадебный, серебряный торт в студию. Европа! Ну а сейчас, Оля, Виталик, возьмите двумя правыми ручку за рукоятку, отрежьте себе самый высокий тортик, положите на тарелочку и покормите подружку. И скажете нам только, вкусный или нет. А мы наполним бокал. Исчез сон и птицы ой тень, и вот опять пробудил неделю за неделей. Поем с тобой, останись ты да я. Любимая, истинная моя. Поем с тобой. Ну как, Виталий, пусть ты тортик, покормите супругу. Любимая. Ну как, сладко или горько? Так давайте крикнем сладко молодым. Сладко, горько, горько, горько. Чтобы быть счастливой, дали мне женщинам теперь без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши, ландыши. Я подарю вам мили, желтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и огурки, и наташки. Я подарю вам все цветы навсегда.